При влажном кашле, при затрудненном отхаркивании и неприятных ощущениях в груди во время кашля облегчить симптомы помогут компрессы. Как вариант, можно сделать компресс из перетертого вареного картофеля, картофельного пюре, либо из горчичного порошка, меда и сока редьки. В горячем виде наносят на марлю и плотно завязывают в области грудной клетки теплым платком. Среди компрессов также известны способы намазать грудь больного жидким медом или теплым растительным маслом, обернуть в несколько теплых слоев, укрыть теплым одеялом и оставить на некоторое время. Еще больше рецептов есть в моем блоге на Бусте, ссылка в шапке канала. Всем спасибо, будьте здоровы!